это 20 мая 1989 года, это не забывать. Потому что в то время много жертв было. Людей сколько, друзей потеряли. Это страшно. Ну, это, мне кажется, хуже войны было. Для меня это было очень страшно. Там все было в огне. Нам казалось, сам воздух вокруг горит. Ну вот как вот показывают по телевизору Хиросима, Нагасаки. Вот прям вот так вот пошел. И вот так вот шапкой раскрыта. Шар ушел один вверх, а другой по земле разошелся. И в этом, который по земле, газ горел, горели вместе в этом аду. Это было страшенное бедствие, вы понимаете? Вся Алма-Ата об этом говорила. Это взрыв такой, что его слышала почти что пол Алма-Аты. — 20 мая 1989 года. Суббота. В 335-м тупике за вокзалом Алма-Аты-2 в 19 часов 25 минут на подъездной путь подали 6 цистерн с пропаном. Именно в этот момент, секунда в секунду, другой тепловоз вывел навстречу им 3 грузовых вагона. Цистерна и тепловоз столкнулись. Сцепка крайней цистерны пробила в корпусе следующую дыру. Сжиженный газ вырвался наружу. Давление газа, оказывается, 22 атмосферы. Я там ничего не видел, поскольку когда газ выходит, он, оказывается, становится похожим на белое облако. Газ, который вот выходил с цистерны, он стелился по земле. Густой белый туман. Я тогда позвала мужа. «Жанат, глянь, из той цистерны туман выходит». Он подошел, посмотрел и сказал: «Это газ. Он может сейчас взорваться», и закрыл все окна. Пропан стал растекаться по территории станции. От искр раскаленного коллектора дизеля тепловоза газ воспламенился. Через минуту-другую и сам тепловоз был уже в огне. Машинист Юрий Пустовалов погиб на месте. Начался пожар. Мы с Алимтаевым тренировались в этом, как его, в спортзале. Потом вышли отдохнуть, смотрим, дым, сильный дым в сторону первой Алматы. Ну, я поднялась к себе на сарай, чтобы посмотреть. Смотрю, горит все. Одна цистерна грохнула, видимо, она не полная была, не сильный такой взрыв был. И вот тогда услышали взрыв, и дым черный повалил. Вроде баллоны, шины или чуть-чуть такое самое горели. Там от дома вот такой черный дым не идет. Клубы черного дыма стремительно поднимались в воздух. Вагоны, груженные мебелью, горели как спички. Пламя дошло до склада Казхозторга. Сторож Стражникова вызвала пожарных. Я подбежал к диспетчерской, диспетчеру кричу, говорю, быстро тревогу делай. Тревога и поехали. Пока ехал, видел большой столб дыма, и уже закралась мысль, что там не просто столкновение составов, не просто возгорание, что-то более такое большое. Струя полыхающего газа из пробоины в 5-й цистерне под давлением в 10 атмосфер била прямо в торец крайней цистерны, нагревая, а точнее прожигая ее корпус. В каждой цистерне было 60 тонн сжиженного пропана. 6 цистерн по 60 тонн. Ну, это, я говорю, невообразимо даже об этом подумать. Страшенный бы был взрыв. Пошел бы тогда наверняка огненный смерч, как бывает же после взрыва атомной бомбы и так далее. Первым на месте аварии оказался случайно проезжающий мимо станции заместитель начальника управления пожарной охраны Алма-Аты полковник Фрид Шарипов. Произошло ЧП в отряде технической службы. Почему Фрид Абдулович нам и оказался в самом ближайшем, как говорится, время там? Когда первые пожарные подразделения уже прибыли, они куча народу, столько людей. И, конечно, им надо было уже оперативно действовать. Руководители тушения, они же, им все оглядеть надо, все надо посмотреть, потом придумать, с какой стороны начинать тушить. В первую очередь пытаешься сразу своих организовать на поиск водоисточников. Но они сразу же начали примерно на расстоянии 3 метров вытаскивать свою систему пожаротушения и начали заливать. Вызов был второй категории, то есть сложность пожара оценивалась как средняя. Шарипов сразу понял опасность ситуации.
Он изменил номер вызова на 3-й, максимально сложный, и взял на себя командование. Он находился как раз в ближайшем расстоянии от этой цистерны. Он руководил, значит, расстановкой сил и средств. И людей, как говорится, своим примером он подавал пример, значит, для того, чтобы как можно быстрее организовать охлаждение этой цистерны. Шарипов Фрид Абдулович, 1940 года рождения, образование высшее. Прошел путь от начальника караула до заместителя начальника управления пожарной охраны столицы. Его судьба вообще интересная, конечно, была. И один из пожаров его на заводе шампанских вин, по-моему, 82 год, где он получил сильнейшие ожоги. Мог бы уйти на пенсию тогда, у него, по-моему, хватало выслуги. Тем не менее, он остался. Это был душа человека, это был спортсмен великий. Он же был мастер спорта международного класса по пожарно-прикладному. Был сборной Советского Союза. На место аварии один за другим прибыли 8 дежурных караулов города. Машины подключились к ближайшим гидрантам. Боевые расчеты занимали позиции. Спешно прокладывались магистральные рукавные линии для подачи воды на стволы. Задача была охлаждать цистерну и тушить этот локомотив с вагонами. Газ это не штука. И боязнь, что и вторая цистерна взорвется. Но многие пожарники начали отгонять людей. Федя Шарипов кричал: товарищи, уходите, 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 прошу вас. Не подходить, сейчас взорвется, не подходиться. Давление в нагреваемой цистерне превышало 45 атмосфер. Температура газового факела достигала 1500 градусов по Цельсию. Поглазеть на пожар со всех сторон сбегались люди. В первую очередь дети. А дети, они есть дети же, они несмышленыши. И они, конечно, прибыли туда, наверное, одни из первых, наверное. Ну, посмотреть, всем любопытно. Любопытно. Они сюда бежали все, и милиция их останавливала, и они не слушали, кидали велосипеды свои и бежали туда смотреть. Здесь очень много народу собралось. Особенно вот здесь было общежитие, здесь очень много людей жило, здесь много домов здесь было. Они все прибежали, стояли, окружили. Взрослые хуже детей. Не знаю, зачем бежали. Я на такие мероприятия не бегаю, я стараюсь бежать от них подальше. На железной дороге не могут быть шуточки. Пожары на железной дороге – это страшно. Пылающий газовый факел из поврежденной цистерны нагревал соседнюю с космической скоростью. Накалявшаяся цистерна вздувалась на глазах. Бойцы отчаянно пытались предотвратить взрыв 60-тонной махины. Но сила пожарных водометов не могла сравниться с мощью нагреваемого пропана. Газ рвался наружу. В считанные секунды жар выдавил прокладку цистерн. Та моментально превратилась в горящий гигантский примус. Во время войны наши солдаты использовали газовые горелки. Сжигали вот на расстоянии 10-15 метров. А это 10-15 раз больше факел било туда. Первыми огонь на себя приняли бойцы отряда и 5-й пожарной части. Ближе всех к горящей цистерне находился сержант Еркын Искак. Металл стал трещать, трескаться, потому что он нагревается, бочка начинает раздуваться. И здесь я последние слова услыхал Искакова, Еркена. Ребята, сейчас взорвется. Он уже чувствовал, что произойдет взрыв, и сказал: все уходите, скоро бабахнет. Человек превратился в кусочек обгорелого бревна. Не верил моим глазам, что этот Еркин вот в таком положении лежит. Как шапкой раскрылся, как вот этот гриб, вот как точно вот. И он какой-то такой, знаете, не белый, а какой-то как красно-прозрачным такой, как красноватый вот такой вот. И вот этот шар ушел один вверх, а другой по земле разошелся. И в этом, который по земле газ горел, вот это мы все бойцы, это любопытные гражданские, горели вместе в этом в аду. Огромная стена, пышущая стена, горячая, идет, надвигается на тебя все это дело, уничтожает, сжигает все это дело, убивает.
К тому же не было никакого выхода, невозможно освободиться. Казалось, все вокруг состоит только из огня. Горящие люди бежали с криком, с воплем, значит, туда бежали кругом. Вот говорят же, в аду, понимаете, вот там все сжигает, все. Это страшно смотреть на него. Я как посмотрел, у меня дрожь пошла, и я думаю, ну все, сейчас мы сгорим. За 8 секунд образовалась обширная зона излучения. Горело все. Люди, строения, деревья и даже сами пожарные машины. Бойцы, пытавшиеся предотвратить взрыв, оказались в самом пекле огня. Первые секунды, что я увидал, это сильная температура, я на себе почувствовал. И от температуры все тело вот так стянуло, потому что на мне все загорелось. Тело мое стало гореть. Лица наши стали, как вот голову барана обжигают на огне, и она как шар становится, и кожа лопается на ней, знаете? Вот прямо так и наши лица лопались. Когда этот взрыв и огонь-то закрутило, а я в уголку. И меня соскользом. Спина загорелась у боевки. Ноги тоже обожгло, и руки полностью, вот, вся шкура слезла. Ну, это сначала не почувствовал ничего, и тут облегчение какое-то после взрыва. Голову поднял, а там видно или Шарипов, или Акулов катится, жареный уже. Взрыв разметал все вокруг. Осколками разорвавшейся цистерны разрушен цех сантехнических изделий, склады, повреждены станки, оборудование близлежащих предприятий. Суммарная площадь очагов пожара составляла уже более 1000 квадратных метров. Огонь перекинулся на жилой массив. Вот у меня соседи жили, вот дома стояли, мы общались, все, их нету. Целой улицы, можно сказать, ряда улицы нету. В результате взрыва образовался огненный шар, диффузионное облако сжиженного газа. Это облако мощным тепловым излучением поразило десятки людей и вызвало многочисленные загорания в радиусе 180 метров. Высотой в несколько метров и шириной несколько десятков метров огненная стена такая идет с черным, с дымом, со взрывами газовых баллонов. Мощные заборы, сила его взрыва была таковой, что на протяжении 350 метров этот забор был практически набок сваленный. Вокруг все постройки, все были в огне. Тут горело все кругом. Горели дома, мы не знали, сгорит наш дом, не сгорит. Была у людей паника. Словами это все не передашь, это на виде, когда в глазах у людей ужас. Это жутко. Когда смотришь на это дело, очень жутко, нехорошо. В район катастрофы вызваны пожарные подразделения из Каскелена, Талгара и Бурундая. Задействованы 212 человек личного состава пожарной охраны и 470 сотрудников милиции. На месте ЧП 38 пожарных машин, 3 пожарных поезда и 15 городских поливомоечных машин. В боевой расчет введена вся резервная техника гарнизона. Площадь горения в зоне действия взрывной волны 2500 квадратных метров. Там Мишка Маликов, водитель. У нас у бойцов боевки, а у них, у шоферов, рубашечка, брюки, все. И вот он стоит в сапогах и в трусах. Остальная одежда вся сгорела. Рубашки, одни карманы остались от рубашки и воротник. Это очень ужасно, когда смотришь на человека, и он говорит тебе, а ты в шоке находишься, посмотрев на него. Вы знаете, что это такое? Это вообще не представляешь. Был нормальный человек, и вот сейчас, я говорю, один галстук, погоны, и погоны остались. Я говорю, вот врезанные прям в плечи, и очки вдавленные, понимаете, в глаза. Когда оттуда выносили ребят, на них, кроме ремней на поясе, ничего не видели. Все тела были обожжены до полной черноты, и мне показалось, они еще слегка шевелились. Когда вытаскиваешь уже обгоревшее тело, его как-то сначала укутываешь на какую-нибудь тряпку, а потом надо будет подумать. А если за тело возьмешься, у тебя в руках только шкурка остается, а тело будет как лежало, и оно
так и будут лежать. Полковник Шарипов болған жерде. Там был полковник Шарипов. Он прибежал помочь нам и при этом говорил: «Ребята, извините, это я виноват, что вы именно там оказались». Потом пришла машина скорой помощи. Он меня туда посадил со словами: «Сынок, извини, это я виноват, держись». 72 человека в зоне катастрофы в одночасье остались без крова. Их дома сгорели дотла. Многие жильцы, к тому же, были серьезно обожжены. Пострадали и те, что пришли на пожар из праздного любопытства. Любопытные пострадали. Вот детей много обожженных было. У кого руки, у кого ноги, у кого спина. Там. Стоит машина «Волга». Чья, шут его знать, не знают. Оказывается, с горного гиганта увидел этот пожар, Аболтус. Мужик, лет 40-50 ему было. Сел на машину и приехал туда. И сам сгорела, машина стоит. Ну, кто там ноги обжег, кто руки, кто уши, кто что, любопытные, вот уши обожгли. Вот племянница, она, ей даже пересадку делали. Голова, волос нету. У нее полголовы, четверть головы сожженная, у нее нету волос там. Вся сгорела она. Голова у нее полностью была сгоревшая, это сейчас она немножко отошла. Волос дыбом подымался. Шел ко мне навстречу мужчина, весь голый, вы понимаете? И вот ошметки тела его, он так шел, значит, и вот наступает, и у него кровь, следы крови, понимаете? 191 человек получили ожоги и травмы. В больнице города в тяжелом состоянии с места ЧП в ту ночь доставлено 99 человек, 60 взрослых и 39 детей. В очаге пожара, там, где вот прошел пожар, где-то вот в этом моменте, значит, там находилось очень много велосипедов, детских велосипедов. Груда вот таких вот велосипедов маленьких лежала. Отсюда мы людей на своих машинах вывозили. Ни брат, ни сват, ни друг. Просто человека мы задерживали машины. Останавливаю такси, говорит, а там сидит сзади парень с девушкой. А таксист говорит: давайте, ребята, садитесь. А тот парень говорит: куда типа лезешь, видишь, я типа с девушкой сижу. И таксист выбегает прямо, выкидывает этого пассажира. Ребята, садитесь быстрее, говорит. Оставшиеся 4 цистерны с газом могли вспыхнуть в любую секунду. Если бы 4 взорвались, то вчетверо был бы больше взрыв. То есть в каком состоянии эти оставшиеся 4 цистерны, никто не знал, как они могли себя повести. Все что угодно могло быть. Техника из техника. Если одна цистерна, такой взрыв был, а если 5 цистерн сгорело, это вот и все бы. Все, эта станция парализовала бы работу, всю станцию. Пол Алматы бы точно не было. Это дома, ладно, людей бы сколько. Жертв было бы, может, раз в 10, может, в 20, может, в 100 раз больше было бы. Пожарные под страхом взрыва охладили цистерны. Вместе с железнодорожниками сумели отцепить их. Каждую по отдельности отогнали в безопасное место. Пожар был локализован. Не щадя своей жизни, они близко стояли, поливали. И вот когда одна цистерна взорвалась, остальные не взорвали. Это заслуга пожарников. И ни один не ушел. Ни один оттуда не ушел. Все оставались на своих местах. И первый рубеж, и второй рубеж оставался, все на местах. Вот спросите меня, зачем я туда пошел? Натура у пожарников такая. Надо бежать, кому-то помочь, что-то. А ради чего мы живем тогда? Спасти людей. Для этого и мы погоны носим. Защищать от огня. Это же не подвиги, понимаете? Это же просто выполнение своих обязанностей. Не все устояли бы. Не все остались бы тушить пожар. Вот и геройски поступили, честно говоря. Отважный народ. Им прямо надо при жизни памятники ставить. Почти в 2 часа ночи пожар был полностью ликвидирован. 16 пожарных с тяжелыми ожогами доставлены в 4-ю городскую больницу города Алматы. При Минздраве Казахской ССР срочно создали координационный штаб. 2 пострадавших пожарных экстренно самолетом отправили в Москву, во Всесоюзный ожоговый центр Института хирургии имени Вишневского. Я очнулся там в Москве, институт имени Вишневского, там ожоговый центр. 65 дней пролежал с открытым ранением. Когда вылечимся, у врача спрашиваем. Врач говорит, лишь бы
кости были, а все остальное нарастим. Дәрігерлерден сұрадым. Мен Спросил у врачей, сколько процентов у меня ожога. Тот человек посмотрел и сказал, 80-90%. 80-85-90%. После этого я подумал, ну все, конец. Болды. Я смотрю, Мишка, плохо. Он подошел к нему, говорю, ты как? Он говорит, плохо. Я говорю, тебе укол делали? Не знаю. Говорю. Я поймал там одну сестричку, проходила. Я говорю, надо человеку укол сделать, ему плохо. Она посмотрела, я ему уже делала. Я говорю, ну еще тогда надо, а сердце может остановиться. Я говорю, ну тогда, Миша, терпи. Помню, что где-то часа в 4 я от сестры услыхал, что сестра кричит этому дежурному врачу, Алимтаев умер. Я полусознание был. Я просто вот эти слова услыхал, как Алимтаев вдруг умер. И потом я уже не помню. Да, мы с ним, как говорится, не разлей вода были. И на пожарах вместе, и спортом вместе занимались, хоккей, футбол играли вместе. В первые же сутки, не приходя в сознание, в реанимации 4-й больницы скончались 2 пожарных. Затем еще 2, еще и еще. В Москве сумели спасти только одного. Полковник Шарипов был на ногах и в больнице подбадривал своих лежачих подчиненных. Полковник Шарипов в больнице постоянно приходил к нам со словами: «Ребята, терпите, ничего, поправитесь, вам помогут». И так носился там с нами. Он себя внешне вроде неплохо чувствовал, даже как газеты там даже читал, зарядку делал, ну, спортивный такой, этот. Но когда он узнал, что стали погибать ребята, он зашел, это со слов ребят наших, зашел, у каждого попросил извинения, кто еще в живых был. И как я слышу, что он прекратил всякое лечение. Ну и потом сам он ушел уже. Потом я потерял сознание. А когда приходил время от времени в себя, озирался по сторонам. Я еще, оказывается, на этом свете. И потом уже подумал, может, еще и живым останусь. По заключению Государственной комиссии по расследованию ЧП, огнем уничтожены 13 частных домов, маневренный тепловоз, 3 вагона с грузом, разрушены складские и ремонтные помещения, повреждены корпуса 2 трестов и баз. Общий ущерб от пожара составил более 1 миллиона советских рублей, по тем временам почти $1 миллион США. Погибли 32 человека, в том числе 9 пожарных и 5 детей. Не должно быть смерти, вы понимаете? Мы же созданы жить, воспитывать своих детей, своих внуков. И вот так вот погибнуть, как вот наши товарищи погибли, это страшно. Это, я говорю, несправедливо. Это несправедливо поступил, может быть, Бог, что ли, или случай какой-то. Это ужасно. Мы должны жить и еще раз жить. Самое ценное – это жизнь на этом свете. Человеческую жизнь нельзя променять ни на какую вещь. В жизни, что самое дорогое, это жизнь. Больше ничего нету и здоровье. Все, остальное все ерунда. Жизнь прекрасна. Ее надо беречь. Беречь не только свою, оберегать окружающих, близких. Ну, для чего, в принципе, я и пришел, наверное, работать в пожарную охрану, как бы это громко не звучало. Все участники ликвидации майского пожара 1989 года награждены почетными грамотами Верховного Совета Казахской ССР. 20 сотрудников пожарной охраны удостоены ордена за личное мужество, орденом Красной Звезды, высшим знаком боевого отличия. Награждены старший лейтенант Ислам Абдранов, майор Куралхан Акулов, младший сержант Сиил Алимтаев, сержанты Еркин Искаков, Расул Касымов, Михаил Маликов, капитаны Владимир Никуленко, Ильшат Сафаргалиев и полковник Фрид Шарипов. Все 9 награждены посмертно. Чтобы им было там хорошо. А тех ребят, которых там с нами сейчас нет. Чтобы на том свете им было хорошо.
Я пока живой, их я не забуду. Степа, кричите.